Обучиться ремонту аппаратов теперь можно онлайн. Первое. Заточка маникюрного инструмента и инструментов для подологов. Кусачки, ножницы, кюретки, пинцеты. Второе. Онлайн обучение заточки грумерского и парикмахерского инструмента. Ножницы для парикмахеров, ножевые блоки парикмахерских машинок, грумерских машинок, ножницы для грумеров, кривые, прямые, длинные шанкеры. Все это проходим онлайн подробно. И третье. Это ремонт аппаратов для маникюра, ремонт парикмахерских, грумерских машинок. Очень востребованный сейчас на данный момент курс, поэтому не теряйте время и заходите в наш телеграм-канал, следите за новостями.